Vēl tur pērts, labi, ka tādi vēl staigoj. Auto laukas, kā saka. A kur tāds skaivietis tagad ir aizdāk? Tad sanāk jūs vēl no mājas ar ragavām līdz šeienai dodaties? Nu jā, vasarā ritin. To ritinies, es ar rīčkuistu. Mojas man tur vēl aizkrūmi. A jūs viens pats dzīvojat? Viens. Kā jūs, kā jūs tiekat galā? Nā, kas neko, nā, to pats sev pēdzis, izkrunējis es ēti. Jūs pensionārs esat, jā? Jo, jā, 80 pār. Ko te grib? A saimniecība nav nekāda? Nā, ne vistuņu nekā, jā? Sunieci kačiņš, Ne tis, čia kur cilvēki numera, dasas ir tos pie manis, nu kur? Nu, lai dzēvoja pie manis. Sunieci. A jums kaimiņi ir kādi tuvumā? Ot, Anna, šņot, kad dzēvās jau te jārredzi, te īti, es brauku, laikam, ir mašīna savu. Nē, vairāk nav, kā kaimiņi krevos. Tur nekādu dzēvumu. Ar ko jūs komunicējat? Jums nav garlaicīgi vienam? A ko var darīt? Dzīt vai raudi, jādzīvi. Jums draugi. Jā, tu gribi pastāstīt. A pasniece pie jums brauc? Jā. Tā kā ar ārpasauli ir kaut kāda saziņa. Nav tā kā vispār tur sēžat, dzīvojat savu dzīvi, nezināt, kas notiek. Pasniece būtu ir labi, ka jau paņem apmaksēju par elektri, par telefonu. Kā es saku, ko tev tur braukt es praļam? Izrājies saka, netiks tagad mūsu laikos. Nu, klāt. A man tad rītā nubraukt saka, ar to tu būs krēju. Da divim jāsēt, neko testi darīšu. Nu, cilvēks paēm i apmaksā. Zvaļis, pošņēts autolauka atvāt, ka vajag, tāda? Ko? Es saku, zvaļis tās pošas, ka vajag autolauka vai posnieca. Jā. Sanāk, ka jums līdz preļu, nu, līdz preļiem jābrauc jau uz veikalu vai pēc kaut kā, jā? Nu, es tuvākā. Vai vēl šitas veikals. Nā, es saku, man tur darīt preļus. 23 gadi jau, pravda, Joņa? Jā. Agrāk varbūt kolkozā strādājāt? Kolkas bijis par kolkozā strādā. 3 gadi dienestī atsmēja. Leningrada. 3 gadi atsmēja. Nā, kur atbrauc, nā, kur? Palik mājos, nekur nē. Apgols galā palik. Tāvaņi, māsas. Man mūsā ir tikai neulaņi. Bet vasarā laikam vieglāk dzīvojas, jā? Vasarā? Vai neatškeras? Nu, kai kad. Vasarā var kuzīt, pakuštēt, kā saka. Jā, kā kuzīmā. A starp citu autoveikalos cenas nepieauga, jo tagad veikalos nu, tie paši griki, krējums. A kā viņiem ar cenām? Pieaug, abu te nepaprasīt, nu, ots. Ko es cīšu pieaug, ots, maizu, uldeņš, žiūtinis soldātus, kaut kauļeņš paēm, pagūš. Reiz nedēļ paēm, kauļeņš šodien najēm, kā man jūs. A cik bieži pie jums brauc reizi nedēļā? Reizi nedēļā, katru ūtardienu. Un jums pietiek? Pietiek, kur. Jūs uz nedēļu ieparkāties? Jā. Ir kartupelī savi pagaidām, ne, es to izvārīju, kad zupiņu vai kūrniņu sēt. Pakās ir rūs atsā mācies pūk, tūt, za ņem prismatrīm. Tā vam ešu kusočiši cīt, da jūs smatrīt? Da, viņš tūt, šādā grēdē prihādīju, da tā lauka k nam domu padrīžāvā. Es esmu patom iš tikalu vītināt jau. Es za kustā mīnē vīdīju. Da, pa один единственный остался. Сосед был, да погорели.
То есть у вас, в принципе, и соседей нету теперь, да? Нет. Я еще один там подальше. Соседи все, 3 штуки у нас в деревне. А если вот так помощь нужна или в город поехать, к врачу? Можно дорогу? На дорогу, на автобус. Больше никак. А как часто автобус ходит? Каждый день. Утром и вечером. А, ну в рабочие дни в обед ходят. А как коммуникации хватает вам? Ну вы вдвоем все-таки. Какие надо коммуникации? Быстрее отсюда ноги делать, жулик. Я именно, есть. Вот только что вот отец. Он никуда не хочет, ни в город, ни к дочке. Брать берут. Где родился, там побру. Мало осталось, говорит. Добро будет, все будет. А вот, кстати, в городе, ну вот в магазинах сейчас очень сильно цены выросли. Здесь не вы так не ощущаете? Да, здесь еще дороже. Но выбора нет. Выбора нет. Или вот в магазин Котлярова, опять пешком, транспорта нет. А сколько до него, до магазина того? 5. Ну, или еще нашу дорогу 6 будет. Кого? Ну, или еще с нашей дорогой все 6. Ну, от меня, да, 5. А, от тебя? Ну, тут почтальон, наверное, ездит сюда, да, все-таки да, есть? Да, почта приходит, ну, пенсию же привозят. Здесь всегда так пусто было или все-таки? Ой, как-то... здесь народу было жило. Все как... Много бы. Где ни пройди, везде фундаменты одни остались бы. А жилых домов уже не... Ну, видимо, старики... Не, ну, когда летом на Ригу приезжают городские с Риги, тоже держат и грядки, отдыхают. Летом веселее, а зимой втроем. Еще один парнишка. Тоже мать слепая. Но они-то купили, впрели в городе квартиру. Так вот переобраться не могут. И сама мать не особо, как и отец, где родилась, там помру. Ну да, есть у людей. Да, не хотят. Всю жизнь, если прожили. Уже переберутся на лето. Вот такие у нас дела. Bijušā Riebiņu novada administratīvā teritorija Silajāņu pagasts tagad ir Pērnu pārveidotā Preiļu novada daļa. Pirms otrā pasaules kara pagastā dzīvoja 9684 iedzīvotāji. Pašlaik šeit ir deklarēti 345. Pagasta centrā Silajāņi ir deklarēti 88 cilvēki. Otras apdzīvotākais ciems ir Bikova, kur deklarēti 35 iedzīvotāji. Abos ciemos autoveikals iegriežas katru otru dienu. Очень мало. Всё поля эти дома пустые, пустые. Вот болеем. А вы живёте одна или с кем-то? Я живу одна. Так получилось. Сын живёт в Волойне, а внук в Даугавпилсе. А навещает хотя бы? Ну, навещают, да. И как живется? Нормально здесь? Можно? Ну, дом у меня хороший, в дому все есть, коровок держала. А тут попала в больницу в 20-м году и отказалась от коровок, вот животное. Маленно служу вот 20 лет после смерти мужа. Маленно далеко отсюда? 4 километра. Нанимаем машину, ездим. Вот это соседи ваши, насколько, да, понимают? То есть, ну, все-таки есть коммуникация, если что, отвезти, ну, да. Привезти могут. Ну, могут, да. А так? Не скучно? Конечно, скучно. А как раньше здесь было? Много народу жило? Много было людей, очень много. Да. Повымерли. Повымерли люди. Вот. А здесь колхоз раньше, может, какой-то был? Где колхоз работали? Колхоз был. Ферма была молочная. Работали. По 20 лет я заработала. Распалились колхозы, работы не стало. Всем отбрал за сата, а кому все моя вечером так. Отбрал за дурого. И как будто на... Ну, все, пенсиерами делают. Та сыр тем скалтхат, я? Ну, ciems, kāds tagad ciems bija, i tur dzīvo, tagad ciems, vat paliko vīnam, poša man ir dals ar saimniecības, vīna poša tagad, pensionēr, ka siežu, nedaru neko, nevaru, slimējus, i tis, i slimkums, i siet. A ko es agrāk darīju? Ja, neko. Ну, агрок, из дома страдает? А, страдаю, я слился самим пенсионером, страдаю. А? А кур я страдаю? А с 1938 года посту, и после там 1978 года клетки, как колкуза, ну, кто родос. И тогда я сгоню пенсию, и тогда сижу. Каймс, каймини, ир каймини? Туваки. Ну, тугума. Него
с пенсии, айзгоя пенсионату, во. Палабе тут ир педала, и прикшпея, ну, сто, сари. Вассур отбрауц, аль барни отбрауц. А тоже, друзка, вассоку пармания, но рябкулпоть, я. Вот, под зиму, ваги курнуатися, тут педала. Вассур отить, а посядь. Вот и каймени, а тут спришку, вот, туртика, брышка. Дару сабникс. Нау, висур бея. Тебе я каймени виси звяча десять лет года изведя. Вот и полыком, и съезжам. Да. Я из этим кур поклачать им дака дака меня. Вот Ари Грибе поел так. Как искладеет я сяк. Аркота парунат я даже. Она аркорунат арсуни. Тулас у журнала срок. Мерегиш. Тюляня сижус. Да, роксту. Полосу и сяжу. Да. У поводу аплос. Полопил. Подкур. Ну и... Тогда тебе пори, Дина. Гривис. А здесь им поклачать им. А куда здесь? Нам поклачать. Нам поклачать. Да. Ну, вот аграк бия каут-каду, не знаю. Ну, ну, пасакуми, парасти, пагаста центра каут-кас нотия. Бет тагад яу сенос. Тагад яу никас. Эс я, мэс бею тиш. Мэс брауцам из Рибеням, и Тус. И сегодня с концерта сбею, агро брауцам из Рейгу. Ас люте, любе и тос тады, сависегас. А тагад яу, ка бия сватки Рибеню сестра, я вас вот мани дауси. Я вас зина. А тагад... Tagad vēl ar tie pandēmija, mēs īgrīzi, nekur neko. Nu, tādā gurā, tā jau mēs bijām tādi, ļūbjām kulturālus pasavērtīs. Kādu koncertu vai ko, tā, ot, jā. Tādā gurā. Jā, tagad, ja koncerta, tikai televīzijā kaut ko, jā? Nu, tagad man tikai pirmos Reigu, asitos Krīvu nesam, mirīgi. Mīrīgi. Reigu verus, man patīk, kas jā, i tūsi. Kas notiek Latvijā, ot šodieni, viens pret vīnu, vakar vīpu. Tādi, ot mani skatūs. Mani pūs savā televizoru sauskūt, gribu, kas tādu. Tā. Nu, tā ot es atdzīvojam. Tā, tā nu jod atdzīvoju, kā vasūstis. Bet vasarā tomēr jautrāk laikam. Nu, dabīgi, vasarā izgovorai pasēd. A tā nepasēdīs, da. А пакшим апгой апгой вели у соба. Да. Ну, тогда ты пенсионер. Ну, лабина. Если насажала, с мен лаби. Спаси Господи Эдуардовичу. Вот баба набрала. Ну да, лаби. Это меня всегда двадцатка. С хвостиком. Я родилась в 37-м году. До войны. Ну да, вот 37-го года, вот 3 года, это в 40 же... В 40-м году война началась, ну, боялась самолетов, немецкие летали. Меня, у нас 5 детей. Дедушка был за папа, так что я внучка этих кровей. Я очень люблю Малину. Сейчас я уже 3 года не была в Прелих, даже в больнице. Сдала анализы, все нормально. Тут маленько стали мне, ну вот в четверг еще поеду. Слава тебе, Господи, что Господь меня держит до сих пор. Так, отец мой умер в 48-м году. Ну, мне осталось сколько? Ну, это 11 лет. Он умирал, сказал. Его на последние слова... Дети, живите, слушайте, Яков, жить будешь. Но Александры горе будет. Повидала я всего и голода, и холода. Даже сидела без хлеба. Такой день был, что корки хлеба не было. Одно молоко. Молоко и мед. Пчелы были в нас. Я думала, что я никогда не наемся сахаром. Жила в низинке так бабушка туда. У ней эта дочка пекла хлеб заварной. И у ей в шуфлядке были корочки. Я эти корочки ела вместо шоколада. Ну, окончила я 7 классов. Спаси Господи брату и невестку, что они меня могли... Ну, с матерью мы жили...
всякое было. Дети у меня родились в 63-м и 64-м году. В 62-м я вышла замуж. Ну, тут мужик был мой партийный. Его поставили, его послали учиться под школу. У меня же диплом еще есть. Могу показать после вам. Так, мне тут вдруг, я вышла в 62-м году, это немножко так на остров туда, да? Ту, с деревушки, с одной деревушки во вторую деревушку. Прожила я там, это 4 месяца, это я в июне вышла, июнь, июль, август, сентябрь. В сентябре парализовала мою маму. Мама жила, мы, там так было в колхозе, надо было делиться. Если вместе живешь, значит тебе ни огорода дадут 50 соток, ничего. Мы, дом у нас на два конца, посередине сени. В одном концу жил брат с женой. Было двое, да, двое детей его, а мы с мамой жили в старом концу. В 1972 году он поехал на собрание, как это. Ну, а там я что был туда, этот, ну, один мужчина был, ну, как это, в колхозе были это, ну, на собрании заседания. Ну, это, он был этим конюхом. Этот хозяин был лесником, ну и заехали к нему в этот дом, подпили хорошо. Коня, как обычно, мужики к оглобле вожжи притянули. Тут такой есть кисель, конь привыкший по воде ходить, и их затянул в это озеро. Моему мужику между... этих между оглоблей саней попала нога. Он не мог. 21 ноября похороны, вот как может быть. 7 ноября гуляли, 21 похороны. Мне много помогали сестра, братья с Риги приезжали, два брата, царство всем небесное. С 5 осталась только я одна жива. Соседи были хорошие, очень хорошие. Я им желаю на том свете уту и уту и уту. А как вы сейчас вот одна же живете? Как? Что вы делаете? Я? Ой, посплю, телевизор посмотрю, маленько глуховато и маленько. Ну вот болезни есть, этот герпес мучает. Ну вот пью полынку, будто лучше стало, будто маленько получше стало слышать. А хорошо живу, дети приезжают, пенсию получаю, Карлис ездит, и слава тебе, Господи. Ну, вы в основном у Карлиса закупаетесь, да? Да. Как часто приезжают, вот внуки? Ну, это по погоде. Тут гололед не был, наверное, недели две, да, две недели не был. Ну, так теперь мобила есть, так и живу. А теперь я считаю, что я живу в раю. Не знаешь, кого поесть. С Мадонны приехали, торт привезли. Вот в Талавке по списку, кого хочу, того. А соседи есть у вас? Пообщаться есть с кем? Не с кем, миленькая моя. Не с кем. Только телефон. Огородик держу маленький. Ну вот картошечка, морковочка. Огурцы. Огурцы мои любят. Даже мои огурцы идут в Германию. И в Англию. Летом, говорю, наверное, поинтересней. Ну, теперь же вырезали все леса, уже некуда. Ну, я не ходила далеко. Вот за кладбищем лисички росли, тут вот за хлявом лисички. Далек я не ходила. В общем, боюсь. А звери, кстати, приходят к вам? А? Звери лесные. Милые, о, под окном 10 или 15 шагов, сегодня не пришли кабаны. Ну что, хороший, дай лапку. Дай лапку, дай лапку, дай лапку. Ну дай, ты хороший.
Хороший мой пирожок. Автовейкала vadītājs Kārlis stāsta, ka kādā brīdī bija doma braukt strādāt uz ārzemēm, taču tā sakrita, ka darbam autoveikalā tika meklēts darbinieks. Tā kā Kārlim jau bija pieredze līdzīgā darbā, viņš pieteicās un tika pieņemts, un kopš tā laika jau 23 gadus dodas pie tagadēja Preiļu novada iedzīvotājiem. 23 gadi tas ir ļoti daudz. Tādā ziņā, kā agrāk varbūt, cik daudz cilvēku gāja, kāda tā tirgošana bija? Bija tā, pie katras mājas nestājāmies. Tad bija sanāca vienā, nu, tur 5, 6, 8, 10, dažreiz pat vairāk bija. Nu, tad tirgojāmies tā. Tagad pie katras mājas nav kur saiet, nav kam saiet kopā. Bet arī, teiksim, tās preces, kuras vedat, arī izmainījās pa 20 gadiem? Jā, nu mainās, viss mainās. Ir maizes, cik maizes pērk, agrāk pirka, tur maizi nevarēja piekraut tik daudz, cik vajadzēja. Tagad maizi masa arī tā pērk, pavisam salīdzinot maz. Jā, nu viss mainās. A ko visvairāk pērk ir tādi novērojumi? Nu ko, nu maizi gandrīz katras pērk, nu to vienu. Klaipiņu vai tur baltmaizi vienu, to jau katrs, nu, ir pērki, desu, ir gaļu, nu, visu. Konfektes, cepumus, augļus, visu, kas, kā teikt, nu, visu, ko vajag. Nebija tādu gadījumu, ka nevarējāt aizbraukt? Nu, braucu, mēģinu vienmēr, nu, vai rots, labs, tie ir sals, ir visu ber, un rots, un tā. Nu, dubļu laikā arī ir, kur nevar piebraukt, nu, kā šeit, piemēram, arī var būt, ja būtu dubļi, tā diez vai. Tā kā ziemā, ka pasaulis var iebraukt. Tad viņi iet tur uz pieturu, nu, piemēram, šeit, nu, tā. Bet jums ir varbūt tādas mājas, kur vairs nebraucat, jo, nu, nav to? Daudz, ir daudz tādu māju, kur paliek tukša mājas, jo bija daudz, tur, nu, salīdzinot, es saku, ka bija tādi maršruti, ka līdz 8 vakarā, nu, ot, no rīta izbrauc, stāvot ap 10, sācis, nu, kamēr sakrauj visu, salasi preci, nu, 10 izbrauc, un 8 vakarā atbrauc, tikai arī bija tādi laiki, bet tagad jau mazāk un mazāk paliek to tādu. Bet jūs arī viņiem zāles vedat? Arī, jā, paprasa iedot recepti, vai nu, tagad jau elektroniskai iedot to savu dokumentu kaut kādu. Vai, jā, ir tā, pazvana, paprasa, piesaka, torti var pieteikt, ko grib, nu, ko kuram vajag. Šakur ir sarakstīts kartupeļi, sestdien 3 kg, vienai otrai 3 kg, burkāna kilogramu, tādi visādi pieteikumi. Nu, ko vajag. Nākotnē arī tā kā turpināsiet braukt? Nākotnē, nu, kamēr ir, ka it kā es jūtu, ka es esmu vajadzīgs, un es pieradis pie tiem cilvēkiem, kuri ir, nu, viņi kā mani cilvēki, var teikt tā, nu, viņi gaida, un viņi, nu, tā, kamēr ir, tikmēr ir.